В общем, я закончу все-таки вот это, то, что я начал, в тему под названием «Измерение человека». Ну, то есть, основная мысль в том, что сейчас открывается для именно философии некоторое такое пространство и возможности для самореализации. То есть, как раз философия может, на ниве философии можно обсуждать вот такие очень общие вопросы касательно того, что же такое человек, его ценность именно в таком этическом плане. Потому что, как я уже пытался объяснить, все-таки понимание человека, оно в веках менялось. То есть там от твари Божьей, которая там верит в Бога, до, опять же, до какого-то уже человека, который там с природой наравне там в космос выходит, запускает ядерные бомбы, и в итоге вот который там сначала гуманизирован был после Второй мировой войны там, в результате определенных процессов, а теперь человек оказался дегуманизирован. В частности, вот, например, русский человек. То есть, потому что если там на Западе провозглашались ценности нон-дискриминации, то есть не дискриминации, то толерантности, то сейчас очевидно, что про эти ценности смысла говорить нет, потому что их просто нет. Ну, то есть, как бы, что это, украинцев присылают оружие, чтобы они воевали с русскими, как бы умирали в большом количестве, убивали русских. То есть как-то все это очень не вяжется вообще с пониманием человека таким цивилизованным, гуманитарным. Поэтому, а когда все вот сейчас война, во-первых, уже во время войны сейчас появилось поле для философов, для обсуждений, чтобы как-то это понять. Но это такие вещи, которые, скажем так, они нечеткие, нечеткая логика, где необходимо какое-то глубокое осмысление, понять это как-то именно с гуманитарной точки зрения. То есть, поэтому, а когда все закончится, когда все-таки договорятся, тогда будет другой этап уже, скажем так, осознание ценности человека, что это такое. То есть, потому что, ну вот, была некоторая гуманизация, когда там жизнь человека это самое ценное, что-то вот такое провозглашалось, там права человека и так далее. Ну какие права человека, они на Украине с украинской властью, вот этой новой, пришедшей к власти, вообще говоря, не демократическим путем свержения старой власти, вот эти вот националисты. То есть там нельзя говорить о какой-то там человечности, толерантности и так далее. Даже о демократизации, о демократии тоже нельзя говорить. Поэтому, то есть нужно понять, как мы теперь будем понимать человека, особенно в русле вот этой конфронтации западного мира, русского мира и, скажем так, мира, который не западный, который там развивающиеся страны, с которыми Россия сейчас пытается все-таки, скажем так, наладить какой-то свой мир, то есть вне западного мира, который там понятно, что куча санкций закрывает все эти контакты с Россией. Ну вот основная моя мысль в том, что
что сейчас для философии открывается пространство. Пространство именно вот этого вот нового измерения человека. Понять, кто такой человек. То есть было бы интересно вообще понять вот, ну, какое-то вообще необходимо другое понимание человека, потому что гуманность, да, человек, да, а, допустим, там уничтожение видов, там, в результате такого хищнического потребления, ну, где здесь человек-то? Он гуманен только к себе, или то есть там должен гуманен быть к животным. Ну, это так вот, какое-то следующее направление, которое необходимо тоже рассматривать, наверное, которое нужно рассматривать в купе вот с этим, с примирением, с попытками, с обсуждением, нахождением каких-то общих векторов, общего понимания, общих ценностей человеческих. То есть, потому что вот сейчас, как я вот вижу, человек очень сильно пал. Ну, пал как человек, то есть уже человек с большой буквы, ну, извините. Это гиперпотребление, это вот тупое потребление виртуального всего и так далее. То есть убийство себе подобных в таких вот войнах. Ну, человек, то есть идея самого человека, ценность, она как-то очень сильно, скажем так, деградировала. Так, ну на этом я закончу. Тем более, что костерчик тоже уже подтухает. И мне надо будет уже бежать домой. Я тем более что-то подрагиваю. Стабилизация работает. И если бы стабилизации не было, здесь такая бы трясучка была бы на видео. Ладно, всем до свидания. И, скажем так, какого-то, да, осмысления какого-то, да, самоосмысления.